Якщо говорити про статистику українського ринку, то е, наші колеги з е, видання Ліганет нещодавно е, підрахували, точніше запросили ці дані. Е, що е, в аеропорту Бориспіль е, основу пасажиропотоку власне формує компанія е, Мау? Можемо бачити на екрані і інфографіку, що і за кількістю виконаних рейсів це більше 50%, І за е, кількістю перевезених пасажирів, е, це теж більше 50%. на первый взгляд скидается на монопольное становище компании вот, на, на, на рынке и в конкретном аэропорту. Опять-таки, почему мы говорим про монополию? Когда мы прилетаем во Франкфурт, то во Франкфурте есть два огромных терминала, один из которых вообще полностью принадлежит компании Люфтханза. Почему-то ни одному немцу не приходит в голову, что это какая-то монополия, и он наоборот гордится своим национальным перевозчиком. У Германии есть национальный перевозчик Люфтханза. У нас сегодня есть одна большая компания, которая постепенно становится национальным перевозчиком на фоне, я имею в виду, по количеству перевезенных пассажиров, по объемам перевозок. Как им это удается? Давайте вот поясним этот механизм. Они просто увеличивают свой флот они улучшают качество обслуживания и снижают тут, цену. тут, кстати, часто возникают у людей вопросы. Вы же, мабуть, так само бачили и в в социальных мережах, и сами користувалися. И, ну, я даже с собственного опыта могу сказать, что есть вопросы до качества на всегда, послуг. Всегда возникают вопросы к качеству. Но просто, когда мы сравниваем, к примеру, авиакомпанию МАУ, с какой авиакомпанией сравним? Давайте, украинской. Ну вот, к примеру, питание, давайте так? с украинской сравним. То, когда мы сравниваем полпроцента перевозки всех пассажиров в стране и 60% перевозки всех пассажиров, то, конечно же, будет ровно в 120 раз больше негативных отзывов, а может быть и позитивных. А, а если сравнивать с зарубежными компаниями, вот стоишь той же Люфганской, с КЛМ, Вы с мне французьким скажите, французьким, мы, не мы, мы франкфуртский трамвай сравниваем с киевским? То есть, не э завжди. Але у Германии есть национальный перевозчик Люфтханза, да? у Украины формируется национальный перевозчик МАУ.